Слово надается главе районной и государственной администрации, Кришмару Виктору Константиновичу. Уважаемый Михаил Николаевич, Михаил Иванович, уважаемый житель села Острица, Сегодня очень важный момент для вас и для нас всех, потому что наконец-то в Острице будет газ будет в то, что люди ждали уже несколько лет и уже не верили, что это совершится. Я очень рад, что сегодня собрались люди здесь, в этот торжественный момент. И засвидетельствует тот факт, что будет зажжен факел именно в селе Острица. Я хочу сказать пару слов Допоздание тех, которые много говорят, и в первую очередь хочу подчеркнуть, что я в отпуске, я не, думаю, не могу заниматься и агитацией, и говорить то, что думаю, как гражданин Украины. То, что говорят, сравнивающие власть. Все говорят, что, наши оппоненты говорят, что эта власть плохая. Да, у этой власти есть одна плохая черта, что она не умеет почивать на лаврах. Мы выиграли выборы и сразу заработали. Другие выборы сразу заработали. А работа заключается в том, чтобы помогать людям везде и во всем. У нас, начиная с 2010 года, сразу постигла такая неприятная у нас было явление, как наводнение. Мы справились с этим. Мы об этом потом не думали. Начали строить дороги, мосты, школы, подводящие газопроводы в Суренов, в открывали. Это все для людей, для людей нашего района. Я хочу сказать всем огромное спасибо за то, что сегодня есть Ганский Сергей Осенко. Огромное спасибо за то, что вы сегодня является кандидатом народной депутаты. Это человек достойный, который держал свое слово. Тут мы не занимаемся обещаниями. Мы не говорим и мы выполняем свои данные обещания. Поэтому я пожелаю в первую очередь всем нам, и всем тем, которые думают, что эта власть ничего не делает, просто посмотреть назад, оглянуться назад и посмотреть, что было и как стало. Я пожелаю Геннадию Дмитриевичу, кандидату народной Украины, победы на наших выборах и партии региона, которую мы представляем, победы, и она будет с нами.